И снова здравствуйте, люди. Сегодня сериал «Унесенные ветром». Это писец. Пошла в магазин купить кошакам корм, меня чуть не снесло ветрилой. Покажу вам, как мои кошаки подросли. Это капец. Они уже дядьки, тетки, их просто не узнать. Глядите, они ж подходят ко мне уже. Это он в глазки косоглазенькие, у кукленка этого бедного. Что такое, пупсик? Что такое мой пупсик? Блохастики. Второй раз уже кормлю. Голодняк капитальный. Смотрите, что творятся. Кони незацугляные. Кс-кс-кс-кс. Мафия, мафия. Бачите, что тут? Иди сюда. Один трус боится. Короче, вот так вот подросли мои кукляточки. Уже стали фактически как взрослые кошаки.